Дрям, здравствуйте! Среди ромашковой поляны стоял задумчивый ежик. Глядел перед собой своими серьезными глазами и думал: сегодня у зайца день рождения. Если я ему подарю морковку, он ее съест и ничего не останется. Если я ему подарю капусту, он тоже ее съест. Что же я ему подарю? Чили-мили, чили-мили. Я целую страну выдумал, волшебную, необыкновенную. Я ее всю ночь выдумывал и еле-еле выговорил. Чили-мили, трям-дя. Ух ты, какой большой диванчик. Давай-ка я его сорву. Ух ты, я лечу. Чили-мили, трям-дя.